Сейчас покажу аудюху, как открасили двери. Ну, там косяк был, переделали, но покажу результат, какой получился. Смотрите. Там кто-то пишет, что много мусора. Вот вам результат, шагрень какая, четенькая. Вообще пыли, мусора мало. Ну, на белом цвете и не видно особо, да. Ну, как, смотрите, какая. Как лак, Леха, охеренно. Лак мы используем Силка. Прикольный лак, кстати, хорошо ложится, быстро сохнет. Сейчас тут покажу дверь. А ну-ка. Ну, вообще, пушечка, да? Так что обращайтесь, номер шапки профи. Кстати, покрасить такую дверь 200 баксов стоит.